человек, сказанный Евангелием именем И да, даже уточняется, что он был начальник синагоги. Он был человек непростой, человек гидный в обществе, в том, как мы жили. И вот он падает на колени перед Спасителем и просит его, просит о том, чтобы он пришел к нему в дом. У него дочь единственная 12 лет от него, очень в тяжелом состоянии как бы этом мы теперь говорили, при смерти она. И Господь дает согласие свое. Но он вместе с этим Аиром и со сопровождающими его апостолами, он следует к его дому. И как всегда, вы знаете, наверное, о том, что Господа всегда множество людей сопровождало. И не просто они шли так как-нибудь. А толпы, большие толпы, толпы которые создавали неудобство неудобства во время ходьбы. Их толкали, может быть, их притесняли, понимаете. И вот тут, и вот тут Господь останавливается и говорит, кто прикоснулся ко мне. И вот я только что сказал, почему большая толпа народу вот. Потому что в этой толпе, естественно, кто-то кого-то может задеть или там даже как нечаянно, бы, нечаянно. Вот. И апостол а опять отвечает от учеников всех присутствующих, я говорю, учитель, ведь народу столько. И, и, и естественно, вроде бы, естественно, что кто-то может кого-то столкнуть и умыть и так Господь отвечает ему на это Следующими словами, я чувствую, что из меня вышел дух определенный, весило, скажем так, вот, от того, что кто-то ко мне прикоснулся. Вы только вдумайтесь в эти слова, ведь народ честит всегда человека, и не каждое прикосновение может что-то означать, но в данном случае вот это прикосновение к Господу было не случайным. Его сделала женщина, находившаяся в этой толпе, женщина, страдающая большим недугом. Она была, как говорится, в течение крови. И у нее не останавливалась, продолжалась течь кровь. И это считалось в тот, по тем законам, потому что законом того времени считалось, нечистой, она являлась в этот период. И поэтому она даже по закону того времени должна была находиться в обществе людей. Но она пришла, она нашла возможность, когда придет Спаситель, и она шла вот в вот этой толпе и пробиралась к Спасителю, и только думала в сердце своем, что если я прикоснусь к одежде его, то что к краю одежды, то я буду, буду исцелена, буду здорова. Вот, дорогие братья и сестры, нам с вами образец веры. Вот она нарушает как бы закон, но она нарушает его не потому, что его хочет нарушить, а потому что движимая веры. и вера это выше закона является, вера, вера в Бога, в милосердного Бога, в Целителя, в Бога-любовь, и она идет туда, нарушая как бы вот этот закон. На За что она должна была, конечно, по закону того времени быть наказана. Потому что это все-таки был закон того, того периода. И вот она, когда услышала эти слова, она поняла. Она хотела это сделать тайно. И не хотела прикасаться к нему, но, как видите, просто часть одежды. Может быть, там вот пола какая, может и что-то еще прочее. Помните, когда крестьяне э, ходили с проповедью, и апостолы ходили. Ведь вера была такова, что они входили в тень апостола. Тень, которая от солнца падала от апостола, они входили в эту тень с верой, его, и они получали просимое у Бога. Они, помните, как сказал Господь, что если что просите у Бога, то веруйте в то, что вы его получите. Мы обычно ведь не так делаем. Мы просто просим и просим и совсем не замечаем, что мы ведь обращаемся к Богу которые все знают нашу всю всю сущность, а мы хотим просто так вот подойти, и чтобы это нам что-то свершилось, нам Господь как-то послал какую-то благодать. Пожалуйста, дорогие братья и сестры, Господь не, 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 не просила у Господа. Он как-то и, будем говорить, и не видел ее. И вот свершилось, что, что она, когда прикоснулась к нему, то ток крови у нее прекратился. Сейчас вот мгновенно. Она 12 лет ходила по врачам. Она 12 лет тратила свое имущество, свои средства, свои деньги, скажем так. И никто из врачей, это в Евангелии, так все не написано. И никто из врачей ей не мог оказать помощь, и никто не мог ее исцелить. И никто не мог ей помочь в этом деле. Она, конечно, три Идет к Господу, потому что все-таки виноватые и, и подходит к Нему. И что же вы думаете, Господь ее не осудил. Он увидел ее, и ведь это вот ее явление народу, то есть обозначение народу, необходимо для того, чтобы показать вот над этим человеком совершилось чудо Божие. Вот та часть энергии Божьей, той благодати, которая в нем находится, она сошла к ней и явила вот ей вот такое явление, как выздоровление. И он говорит ей, чей, вера твоя спасла тебя. Вот, дорогие братья и сестры, нам бы с вами тоже мешало эти слова услышать в ответ на то, чтобы мы принесли Господу вот такой силы веры такой глубины веры, которая могла бы нам помочь в трудную минуту. И в это время, вот когда все происходя... происходит, то, что я говорю, приходят слуги из дома Иаира, человека, который вот пришел за Господом и идет с ним вместе домой. Они пришли ему и говорят, что дочь твоя умерла, и, и, и не, не надо утруждать учителя, и не надо его беспокоить, что он туда, потому что это как бы все бесполезно. Понимаете, зачем идти, когда дочка умерла и какая может быть в этой молитве. Видите, какое размышление человеческое. Это мы говорим по-человечески. Помните, когда Господь говорил ученикам своим, что вот, не надлежит пострадать, не будут вот, арестовывать там, и стезать, понимаете, и на кресте буду распят. А Петр что сказал? А после Петр говорит, Господи, да не будет этого с тобой. И Господь осудил его, говорит, отойди от меня, сатана, потому что ты думаешь человеческое, а не думаешь божественное. Потому что, помните, мы говорили, что Господь Господь пришел сюда, дабы нас спасти. А спасение это не просто так. Взял, что-нибудь сказал, или сделал, или помолился. А Прощение-то, видите какое? Через страдание креста, через смерть креста, через воскресение, О, во, какое целое это, так и тут. Они говорят, дочь моя умерла, и уже не надо беспокоить учителя. Господь, конечно, это все чувствует и слышит, все происходящее. И он понимает состояние этого Отца. Поставим себя на его место, и, и вот идет Господь нам как бы исцелитель. И вдруг сообщение о том, что уже объект, к которому идет человек, он уже не живой. Господь понимает его состояние и говорит ему, дерзай, тоже говорит ему, не бойся, не бойся, только веруй, и будет спасена твоя дочь. Видите, какие слова такие. И они продолжили идти. И вот приходят они домой, Господь всех оставил вне дома, он взял только трех учеников, Петра, Иоанна, Якова, взял отца этой девицы, взял мать этой девицы и пошли в город, пошли в дом, а тут люди находившиеся, все плакали и воздыхали об этом, о том, что девица умерла. А он говорит, Господь говорит им, она не умерла, но спит. В Евангелии сказано, что на, это, на эти слова Спасителя все присутствующие стали смеяться. Но давайте мы разберем, что перевод может быть не очень удачный. Не то, что мы стали смеяться, а стали выражать ему недоверие. Дескать, как он говорит, что она спит, когда мы явно знаем, что она умерла. Вот надо как бы сказать. Вот это они сказали. Вот. И Господь приходит в дом туда и взял, на ложе лежит умершее тело. Господь взял ее за руку и говорит, девица тебе говорю, встань. И она встала, и Господь повелел родителям дать ей есть. Вы понимаете, вот это замечание маленькое, дать ей есть, это говорит о том, что свершилось то, что было. Она была мертвая, и она стала живая. Потому что мертвому человеку не предлагают питание. Он говорит, вы ее накормили. Вот, дорогие братья и сестры, какое Евангелие сегодня и и, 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 и продолжительное, и, как говорится, очень нам полезных для, наси... для, для назидания. Мы, конечно, может быть, не можем такую показать ну, этот, веру и любовь к Господу, и надежду, упование на Него, но мы к этому должны стремиться. И примеры, вот Евангелие, как нас нам, для этого и этот Евангелие считается каждый год, считается по воскресным дням. Неделя называется 24 -е. По 50 и вот в этот, в этот день церковь нас призывает обратиться к этому Евангелию, к этому содержанию, к тех событий. И вот это все возможно и для нас, для всех последователей Иисуса Христа, для всех христиан, которые чтут Его, любят Бога, которые идут тем путем, который Он указал в своих заповедях. Вот. И тогда у них все может быть так, как скажем. Вот для этого искренне всем желаю и желаю того, чтобы возможно, конечно, все у Бога, чтобы и вы с вами сподобились услышать вот эти, эти слова Спасителя. Не вязайте, вера ваша спасет вас.